Приветы! Не знаю, много ли среди вас меломанов, шликающих на ламповость, аналоговое звучание, винил и прочую эту выдрочку. Ну, короче, все же знают проигрыватели пластинок. Так вот, я не знаю, имел ли кто-нибудь из вас опыт когда-либо складывать туда что-нибудь вместо пластинок, но вот есть одно старое видео, где мужик сложил на проигрыватель мексиканскую тортилью. Удивительно, правда? И я бы не вспомнил об этом видео, если бы не вот это свежее видео, где другой меломан ради эксперимента сложил в проигрыватель эту индийскую чапати. Это какой-то местный индусский лаваш. И смотрите, как это звучит. И тут я открыл для себя, что таких видео много. Люди на ютубчике реально складывают всякие съедобные штуки на проигрыватели и слушают, как они звучат. Прям как люди в России слушают всяких там буррито, пиццу, хлеб, грибы. Реально не эстрада, а какая-то забегаловка с нездоровой пищей. Конечно, национальные стереотипы — это тупо и плохо, но ведь и весело. Особенно, когда это стереотипы в стерео. Отличный каламбур. Аллилуйя, классный каламбур. Это видео опять какой-то лаваш. Я просто не нашел ролик, где на проигрыватель сложили бы кучу говна. Я уверен, она бы издавала именно эти звуки. Кстати, а давайте реально проверим, какие получатся звуки, если сложить на проигрыватель... Нет, не кучу говна, блин. Или типа... Между нами тает лед, пусть теперь нас никто не найдет, мы промокнем под дождем. Может тогда... А что если попробовать рис? Занимательно. Тогда... Короче, талантливые меломаны-кулинары. Ваш ход. Если у вас есть идеи, чтобы еще такого сложить на проигрыватель пластинок, снимайте видео и кидайте нам куда-нибудь там, не знаю, ВКонтакте, в предложку, в Инстаграме, в Директ. Не знаю, это уже дело второе. Внимание, пожар. Всем покинуть И это хорошо. Внимание, пожар. Пока я Стас Давыдов, подписывайтесь, ставьте лайк, вам не сложно, мне приятно. А это сиська в конце.